Садись за стол. На нем куриная печенка нежнее, чем поцелуй ребенка. И на гусином чистом сале поджаренный лучок. А наша водка писаховка бьет посильнее, чем винтовка. Водки лучшая закуска на соленый форшмачок. Соленый форшмачок. В местечке наши предки в далекие года обычно ели редко, когда была еда. Но в Пурим или Песах стоял от печки жар, и сам глава семейства мишпуху приглашал. Как настоящие подарки лежали золотые шкварки. А там куриные и телячьи, красавцы и холодцы. Но вишневая наливка была от всех забот прививка. И что на свете есть вкуснее, чем бабка из мацы? Чем бабка из мацы? Ой-вей! Конечно, еврейская еда. Спасибо нашим мамам, рецепт не позабыл. И говорим друзьям мы, а гуден аппетит. Здесь фаршированная щука лежит с колечками из лука. А на столе стоят бокалы кошерного вина. Нет, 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 нет. Другие кухни мы не хаем. Нет, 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 нет. Но нашей говорим лыхаем. Да, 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 да. За всех еврейских кулинаров мы стоим пьем до дна. Мы стоим пьем до дна. Мы стоим пьем до дна. За такие деньги я купил кальмары, было приготовлено кальмары. Да. Это очень дешево.
Нет, надо сварить. Дома дешевле. Дом дешевле, я не спорю. Я за это и говорю, что дома дешевле. Здесь вкусно. Я это я знаю. Это, конечно, можно. 59 тыквы. Сколько вы их купили? Картошек. Картошек тоже купил. Сделал тебе чипсов на весь дом. А кальмаров не ловил. Как называется эта небольшая харчевня на набережной древнего порта Явка? Я, честно говоря, не запомнил. Но вкус хрустящих рыбешек, напоминающих русских кульков или ёршиков, смоченных лимонным соком, с порцией картошкой фри, приготовленных с пылу жару и съеденных мной совместно с двумя упитанными портовыми котами, мне показался восхитительным, ни с чем не сравнимым лакомством. И просто демократической ценой в районе 700 рубликов или примерно 12 долларов. Для сравнения, порция кебаба в Иерусалиме в уличном кафе в районе храма гроба Господня стоила дороже почти в два раза. Ресторан. А сюда мы летать.